Добро пожаловать всем присутствующим, дорогие друзья, коллеги. Сегодня мы открываем первую такую встречу, круглый стол в рамках нашей планируемой серии круглых столов, организованных Центром стратегических исследований при президенте Республики Абхазия, посвященным обсуждению наиболее актуальных тем или проблем, волнующих общество, которые стоят перед нами в данный момент. Здесь представлен широкий спектр людей, которые и профессионалы, законодатели, министры. Дай Бог, надеюсь, что мы сможем провести такой профессиональный, откровенный и объективный анализ ситуации в тех областях, о которых мы будем говорить, для того, чтобы наши люди поняли о том, где мы стоим и какие проблемы стоят, и какие есть пути их решения. Мы решили посвятить первую встречу вопросам экономики, поскольку на экономике завязано очень многое, решение многих проблем, которые перед Абхазией стоят. Без правильного движения в области экономики многие наши планы не будут реалистичными. Я бы хотел, наверное, начать с вопросов, которые находятся прямо на поверхности, которые волнуют все наше население последние 2 года. Понятно, что пандемия коронавируса – это не наша специфическая деятельность, как сотрудников Министерства экономики, но тем не менее повлияла на всю страну в целом. Один из примеров – это ситуация с отсутствием фактически туристического сезона, во всяком случае наполовину его. Во всяком случае на половину туристического сезона прошлого года. Это, естественно, оказывает влияние на реальные доходы населения, на экономику страны в целом. В текущем году в данном смысле положение было чуть лучше, но в то же время возникло несколько обстоятельств, в связи с которыми можно сказать, что 2021 год был совсем нелегким. Среди них я бы выделил цены на энергоносители. В первую очередь, естественно, бензин. Все помним ситуацию, которая сложилась текущим летом. В какой-то период очереди на автозаправочных станциях, повышение цен на энергоносители. Это объясняется 2 факторами. Первый очереди связан с увеличением туристического потока в Краснодарском крае, где железнодорожная сеть, скажем так, представлена одной линией, и, естественно, по этой линии в первую очередь пропускали вагоны пассажирские. А так как, по сути, весь мир был закрыт, и туристический поток в Краснодарском крае был значительно выше всех прошлых годов, соответственно, железнодорожные составы с грузами, в том числе энергоносителями, проходили значительно позже. У нас фактически срок доставки с обычных 5-10 дней вырос в некоторых случаях до 55-60, а в среднем составлял 35-40 дней. Естественно, это повлияло на сроки доставки и вызвало очереди у нас на АЗК. Помимо этого, второй фактор – изменение цен на энергоносители. Мы не формируем сами цены на бензин, на дизельное топливо. Практически последние 3 года приобретение нефтепродуктов осуществляется только из Российской Федерации. Соответственно, наличие нефтепродуктов на российском рынке, то есть на нефтеперерабатывающих заводах и цены, которые устанавливаются на российской сырьевой бирже, напрямую отражаются на количестве и ценах нефтепродуктов в республике. На текущий момент многие приводят в пример, что на российских заправках бензин стоит дешевле, чем у нас. Проблема, не то что проблема, а обстоятельством, которым вызвано различие в ценах, является демпфер. Фактически российское правительство за каждый литр топлива, который произведен в Российской Федерации и предполагается к продаже на территории России, то есть не экспорт, а именно внутренняя продажа, правительство доплачивает на текущий момент порядка 10 рублей за каждый литр. В случае, если мы сейчас эти 10 рублей добавим к цене, которая стоит на АЗК в России, на стеллах, мы получим цену 56-57 рублей за литр 92-го бензина и дизеля. На текущий момент цена составляет 46-48 в разных регионах. У нас, как известно, розничная цена 53 рубля. То есть на текущий момент разница в ценах вызвана именно этим демпфером. Следующий вопрос, который хотел бы поднять, это позитивные изменения, произошедшие за последние 2 года. У нас в работе находится несколько проектов глобальных, стратегических. К ним относится и возобновление авиасообщения между Республикой Абхазия и Российской Федерацией в первую очередь.
По этому вопросу Министерством экономики ведутся переговоры с Минтрансом России и Росавиацией, профильным ведомством. На текущий момент идет согласование дорожной карты, которая должна включить в себя значительное количество пунктов, в том числе и расходы, связанные с восстановлением инфраструктуры, при необходимости восстановлением взлетно-посадочной полосы, создание всех необходимых технических условий для приема самолетов современных. Следующий вопрос, тоже не менее важный, это вопрос газификации. Вот у нас не так давно, в первой половине октября, была делегация из организации «Газпром-Промгаз», дочка «Газпрома», которая занимается именно проектными работами. И специалистами проводился сбор исходных данных для последующей разработки генеральной схемы газификации. Один из плюсов этого проекта, что при увеличении потребления газа, который в случае использования именно природного газа, не сжиженного, который приобретается в баллонах, а именно природный, поставляемый непосредственно в жилище по трубопроводам, он должен стоить значительно дешевле. В случае удешевления, в том числе по сравнению с электроэнергией, мы ожидаем снижения уровня потребления электроэнергии за счет газификации предприятий, жилого фонда. Соответственно, это параллельно и сэкономит средства населения, и снизит нагрузки на линии электропередач. И плавно подходим к вопросу энергетики. На текущий момент состояние нашей энергетической системы можно охарактеризовать практически как аварийное, потому что по многим направлениям, это и отдельные высокие линии, передающие сети, у нас ведется часто аварийный ремонт, как происходило в течение этого года несколько раз. Пытаемся планомерно переходить от аварийных работ к плановым мероприятиям, то есть обслуживанию сетей. В том числе для этих целей в течение с 10 по 22 год, ну, получается, с 10 по 21 уже вложено, плюс прогноз на 22 год, общая сумма по инвестпрограмме составляет 2 миллиарда рублей. Помимо этого, естественно, этих средств недостаточно. В этом году в государственный бюджет было заложено 100 миллионов рублей. Эти средства были направлены на разные мероприятия. Я думаю, детали уже наш коллега из Черноморэнерго расскажет, но в том числе среди мероприятий этого года можно выделить приобретение материалов для замены передающего провода на линии 220 киловольт от Шугара. Помимо этого, я бы хотел выделить один из наших новых проектов. Пока он находится на согласовании в Кабинете министров, планируется в ближайшее время к представлению президенту Республики Абхазия. Это внесение изменений в Трудовой кодекс в части изменения порядка установления минимального размера месячной заработной платы для того, чтобы привязать его к сумме потребительской корзины. На текущий момент она составляет порядка 8600, 8700 в месяц. Действующее на сегодняшний день постановление Кабинета министров об утверждении минимального размера составляет всего 5000 рублей. Естественно, эту цифру необходимо поднимать, и расходы каждый год повышаются у населения, в том числе и обсуждается вопрос порядка установления новых цен на электроэнергию. Естественно, это нельзя сделать, не повышая зарплаты, в связи с чем ведется работа и над этим проектом. У нас по сравнению с той же Российской Федерацией налоговые ставки ниже, я бы даже сказал значительно, налог на добавленную стоимость в 2 раза ниже. Подоходный налог у нас составляет 10%, налог на прибыль организации 18%. Это, естественно, является стимулирующим фактором. То есть нагрузка налоговая на предприятие значительно ниже. В то же время есть и подвижки в этом вопросе. Вот, например, в текущем году парламентом был принят закон о контрольно-кассовой технике. Зачем нам это нужно? Во многих предприятиях, вот возьмем наиболее, наверное, распространенные магазины, торгующие продовольственными товарами, далеко не у всех установлена кассовая техника. Мы даже при том, что у налоговой нет обязанности считать точный объем для определения налогооблагаемой базы, потому что там расчет идет по спецналогу. Тем не менее, мы не знаем реальных оборотов во многих организациях. И закон о контрольно-кассовой технике является не просто механизмом, который покажет реальный объем оборотов в стране, он еще и позволит внедрить закон об упрощенной системе налогообложения.
Законопроект в настоящее время находится в парламенте. В прошлом году проводилось несколько встреч по вопросу необходимости его актуализации. И, если я не ошибаюсь, в случае успешного внедрения закона о контрольно-кассовой технике и получения реальных позитивных изменений от действия этого закона, мы можем в ближайшее время рассчитывать на то, что и закон об ОСН заработает. У закона об ОСН, помимо прочего, есть несколько положительных сторон, в том числе механизм расчета. То есть малым предприятиям, у которых нет возможности постоянно содержать, точнее нести расходы на главного бухгалтера или штат бухгалтеров, не будет такой необходимости, потому что эта система подразумевает значительное снижение по количеству документов, которые необходимо предоставлять, по их заполнению, что упростит жизнь предпринимателям, в то же время даст возможность сотрудникам Министерства по налогам и сборам, районных инспекций собирать объективные данные и затрачивать на это намного меньше времени. В основном мы, конечно же, опираемся на закон об инвестиционной деятельности. Он дает нам большие возможности для привлечения. В частности, мы предоставляем преференции для всех инвесторов, неважно, он национальный инвестор или иностранный инвестор. Есть возможность получить преференции в виде освобождения от налога на прибыль и налога на имущество. Не более чем на 8 лет. Данный закон вступил в 2016 году. Уже успешно Министерство экономики реализовывает эту практику. Уже более 8 предприятия получили преференции. И даже в этом году мы провели контрольные мероприятия, и 2 предприятия в связи с наступлением срока окупаемости были уже выведены из реестра, получив все преференции за весь период деятельности. Сейчас на очереди, конечно, еще пару предприятий, и это не только туризм популярный, но также производство в сфере рыбной продукции. Сама практика предоставления преференций, она несложная. Мы ведем полную консультацию инициаторам, также разъяснения различные к требованиям предъявляемых документов. Проводим экспертизу, предоставляем и ходатайствуем перед Министерством экономики для того, чтобы получить данное решение, положительное решение. Статистика у нас может быть и не очень большая, мы не можем ею похвастаться в плане таких критерий, сколько было иностранных инвестиций в Республике Абхазия. Как известно, у нас сегодня статистика дает нам только объемы инвестиций, но нет таких категорий с историей происхождения. То есть собственные это либо привлеченные, но откуда они, мы сегодня по статистике узнать не можем. Конечно же, мы ведем свою работу по поводу формирования тех инвестиций, которые были привлечены, и мы можем уже констатировать факт, что, допустим, Гагарский район, привлечение инвестиций в сфере туризма значительно выросло. У нас очень много объектов появилось в сфере туризма. Да, зачастую, может быть, они гостевые дома, не очень большие по номерному фонду, но в целом в республике койко-места увеличились значительно. По поводу привлечения инвестиций, может быть, сдерживающим фактором, часто задаваемым инвесторами, бывает развитие инфраструктуры. То есть доступность к электросетям, развитая центральная система водоснабжения и канализации – это фактор, который немаловажен. Но сразу перейду к программе, которая была уже реализована в рамках программы «Миллиард 200 кредитований». Была государственная такая программа, где инфраструктуру развивали. То есть, если инициатор строил завод, либо гостиничный какой-то объект, то государством компенсировались все инфраструктурные мероприятия: подведение электричества, подъездные пути, берегоукрепительные работы, и на эту программу было потрачено более 108 миллионов рублей. Сейчас, в настоящее время, Министерство экономики ведет переговоры для того, чтобы эту программу восстановить. И мы, в свою очередь, для Министерства экономики собираем потребность в данных категориях. Туристический сезон в нашей стране состоялся весьма неплохо, на наш взгляд.
Конечно, в первую очередь это связано с распространением коронавирусной инфекции и ограничениями, связанными с ними. Значит, россияне в значительной степени своей стали выбирать отечественные курорты, в том числе и Республику Абхазия. Также в последние годы стали увеличиваться, появляться новые объекты размещения с современными, значит, номерными фондами и инфраструктурами, в том числе и развлекательными, что позволило привлечь в страну гостя более высокого уровня. Значит, если говорить конкретно о цифрах, то, к примеру, в частности, значит, на 1 ноября 2021 года Национальный парк Рыца посетило 688 439 человек. За аналогичный период 2019 года эта цифра составляла 382 030 человек. Да, темп роста составил 180%, а прирост 80%. Новоафонскую пещеру посетило на 1 ноября 416 037 человек. За аналогичный период 2019 года эта цифра составляла 268 193 человека. Темп роста составил 155%, а прирост 55%. Также в последние годы туристы стали активно выбирать для посещения восточную часть Абхазии. Это термальные сероводородные источники в селе Кындык, это радоновый источник в городе Тхуарчал, водопады, все в том же Тхуарчале, и Кадорское ущелье. Также хочу отметить, что в восточной части Абхазии также стали появляться новые объекты размещения. В частности, это объект в селе Тамыш, Тамыш-Вилледж, что, соответственно, способствует развитию района. Это и новая инфраструктура, это рабочие места и налоговые поступления, чему мы очень рады и надеемся, что такого рода объекты и в этой части страны, и в республике в целом будут увеличены. Значит, по поводу перспектив развития отрасли. Перспективы отрасли хорошие. Значит, Абхазия привлекает как людей для отдыха, так и потенциальных инвесторов. Однако нам нужно решить ряд вопросов. В первую очередь, конечно, это вопросы безопасности. Абхазия должна стать территорией закона и порядка, территорией спокойствия и стабильности. У нас должно быть безопасно, потому что там, где небезопасно, турист не поедет, и ни о каких инвестициях не может быть и речи. Это очевидный факт. Также, наверное, нужно обратить более пристальное внимание на отрасль при формировании бюджета, потому что продвижение туристического продукта требует немалых средств. В этом плане возможности министерства ограничены. Картина оставляет, конечно, желать лучшего. Также все вы знаете, какие проблемы при переходе государственной границы по реке Псоу, с чем сталкиваются туристы. Возможности пропускные ограничены там, и в летний период при увеличении потока людей люди становятся в многочасовые очередя, зачастую, значит, под палящим солнцем, стоят по несколько часов, что создает неудобства и вызывает справедливые возмущения. Но такая работа ведутся переговоры по увеличению пропускной способности. МАП Адлер об этом неоднократно говорила с руководством страны. Также здесь мой коллега говорил, что ведутся переговоры по возобновлению работы аэропорта Бабушара, что в свою очередь снизит нагрузку на МАП Адлер. Надеемся, что все эти вопросы в скором времени будут решены и отрегулированы. Также, значит, нужны инвестиции в эту отрасль, в частности, в санаторно-курортные объекты. Значит, хочу доложить вам о том, что у нас 683 объекта размещения, из них 62 только могут принимать людей круглый год. Конечно, нужно создавать новые маршруты и объекты показа. Вот у нас есть прекрасный пример в Гудаутском районе. Это парк Львов в селе Ацы и этнопарк все в том же Гудаутском районе. По увеличению количества объектов, которые могут принимать людей в межсезонье круглый год, уже имеющиеся объекты также работают над собой, чтобы могли принимать людей в межсезонье круглый год. Конечно, мы занимаемся привлечением, ведем переговоры, пытаемся согласовать определенные вопросы и с нашими коллегами и здесь, и в России по привлечению инвестиций в данные объекты. Что касается горного вида отдыха, в последние годы это стало активно развиваться, очень стали появляться новые объекты. Это и на Аватхарах, и в Кадорском ущелье, и в Тхуарчале.
Но это все частные инвестиции, это все небольшие объекты, их недостаточно, их катастрофически не хватает. Надеемся, что вот и по линии инвестагентства эти объекты будут увеличены. Ну, как бы, планы, конечно, есть, и такая работа ведется. По поводу того, что были круглогодичные, как вы правильно сказали, уже действующие объекты, многие проводят реновацию собственного оборудования. Вот к нам в очередной раз обратились по поводу того, что они вкладывают средства в свой уже бизнес, который успешно работает более 5 лет, увеличивают свои капиталовложения, мы снова будем давать им преференции, и тем самым они увеличивают койко-места и делают свой объект круглогодичным. Такие истории уже много не назовешь, но они уже есть. А также по поводу новых объектов. Новая программа, которая будет предусмотрена в 2022 году, Министерство экономики ведет работу над ней. Позже, наверное, скажу по поводу показателей. Очень много инициаторов для строительства крупных санаторных курортных объектов, не только гостиничных, но именно санаторных курортных объектов с полным комплексом услуг. И в случае реализации программы в 2022 году, в 2023 году наши койко-места в Абхазии увеличатся значительно. Сезон был достаточно хорошим, если особенно отталкиваться от предыдущих годов. То есть это как и налоговые показатели, так и отчетность больших крупных объектов в налоговой инспекции. То есть посетило приблизительно где-то в 2 раза больше людей, чем если берем аналогичный год, 19-й год, 20-й год не берем, потому что он, сами знаете, по каким причинам толком не состоялся. Сейчас хорошая есть возможность развиваться, и погода позволяет, и люди к нам едут. Сейчас у нас восстанавливается объект. Я думаю, что в ближайшее время будет он введен в эксплуатацию, лечебно-санаторный курорт, который позволит принимать людей и зимой. Район Мельницы, если не знаю, где абхазская школа, не даже абхазской школы, вот, восстанавливается и введен в эксплуатацию будет в ближайшее время. То есть позволит принимать гостей зимой. Динамика позитивная, надеемся на лучшие времена. Так как мы начинающие, так как у нас в нашем районе это первый объект, туристический объект, кстати, круглогодичный, хочу подчеркнуть, который принял на работу около 200 человек, точнее 168 человек, которые работали на сезон. Сейчас в данный момент это количество уменьшилось в 2 раза, но с теми же зарплатами. То есть район доволен, соответственно, платятся налоги, соответственно, все вовремя, без задолженностей, и так далее. У нас на сегодняшний день 600 коек-мест на 600 человек. То есть эта цифра удвоится, и в следующем году будет уже построено на 1200 человек. Опять же, это все круглогодично, со всеми исходящими и стекающими. Очень тяжелая ситуация, кризисная ситуация в энергетике сформировалась. В принципе, все, к чему мы пришли, это планово накопленные проблемы, которые не были решены заблаговременно до того, как мы дошли до этой ситуации, так как это все прогнозировалось. Дефицит энергетических мощностей в Республике Абхазия наблюдается уже давно, в принципе. Да, но ситуацию усугубила проблема, конечно, наша майнинга, да, который бесконтрольно начал развиваться. Наши показатели по потреблению, скажем, 2020 года, данные по отношению к 2019 году, скачок потребления составил 20%, более 20%, а 2021 к 2020 уже около 18%. То есть наблюдается резкий скачок потребления электроэнергии. И еще присутствует ежегодный прирост естественный в рамках 5-6%. Мы за ростом 5-6% ежегодного с трудом ранее поспевали обеспечить даже этот маленький рост, а с наступлением периода майнинга, да, очень сложно охватить данный объем потребления, который запрашивает потребитель. В связи с этим у нас серьезные перегрузы основных узлов, магистралей. Все это усугубляется проблемой ветхости оборудования.
которое в основном было введено в эксплуатацию в советский период времени, 70-х, 80-х годах. Серьезных модернизаций с тех пор не проводилось. Тяжелая ситуация складывается на передающих магистралях, которые перегружаются на магистрали Ачквара, Шишелети 110. Вот мы вынуждены были ввести график ограничений для недопущения аварий на этих узлах. Надо упорядочить данное потребление, чтобы выйти из кризисной ситуации. По вопросу майнинга, да, в первую очередь, необходимо сформировать, я так думаю, технопарк, который мог бы нам позволить разгрузить наши сети за счет вывода из наших сетей майнингового оборудования и установки на этой точке. Эта точка должна быть запитана от передающих мощностей Российской Федерации путем перетока, и тот объем, который будет поставляться на эту точку, будет оплачиваться за счет потребителей электроэнергии, которые занимаются майнингом криптовалют. Это существенно снизит нагрузки на нашу сеть. Приблизительный объем потребления майнинга оборудования около миллиарда киловатт-часов в год. То есть миллиард киловатт-часов – это серьезная цифра, так как общий объем потребления республики составляет на данный момент уже потреблено 2 миллиарда 227 миллионов киловатт-часов. То есть если исключить оттуда объем миллиард киловатт-часов, мы могли бы войти в рамки, 40% рамки тех мощностей, которые мы получаем от МГУРГЭС. Для перспективы, да, в дальнейшем, вот коллеги озвучивали серьезные проекты, которые в дальнейшем на Абхазию будут развивать экономику Абхазии и страну в целом. Эти объекты необходимо, естественно, запитать электроэнергией. Если темп роста экономики увеличится, да, и увеличатся те объекты, которые будут подключаться к энергосистеме, энергосистема должна готова обеспечить эти темпы роста. В связи с этим возникает в дальнейшем вопрос о генерирующих мощностях, если даже мы вопрос решим с майнингом. То есть надо решать вопрос генерации. Следующая же проблема является это отсутствие приборов учета у потребителей, что вызывает, опять же, бесконтрольное потребление и мало оплачиваемая за потребленный продукт, да, ситуацию. Установка прибора учета нам позволит отследить прозрачность в энергосистеме, эффективность относительно нагрузки технические, да, моменты сейчас на 22-25% будет наблюдаться снижение потребления электропотребителями, так как при финансовой нагрузке, я думаю, более серьезно будут экономить электроэнергию. А собираемость увеличится до 85-90%, так как ранее у Черноморэнерго была практика внедрения умных приборов учета, и там те регионы, те места, где были установлены эти приборы учета, по нашим наблюдениям показывают эффект собираемости 88-87%. У нас все упирается в финансирование. То есть у нас в 2016 году Новосибирский институт проектирования энергетических систем сформировал схему и программу перспективного развития энергосистемы Республики Абхазия. Их цифры составляли около 20 миллиардов рублей на 2016 год. То есть эта цифра на данный момент уже около 25-26, я так думаю. То есть вопрос в источнике финансирования для решения острых проблем. А в направлении приборов учета, я думаю, что силами республики, да, за счет средств от бюджета, который вот у нас была практика, парламент заложил для энергетической отрасли в бюджет 100 миллионов рублей на приборы учета. Но в связи со сложившейся на тот момент сложной ситуацией, эти средства пришлось перенаправить на острые локальные вопросы для решения тех проблем, которые перед нами стояли.
Это линия ПСО 220 после стихии, которая была повреждена, и мы были не в состоянии принять переток в случае аварии на линии Ачигара. Это, опять же, средства для дофинансирования и приобретения материалов для линии Ачигара. Но 31 миллион с этой суммы были использованы для создания системного ядра, общего системного ядра для умной системы учета. То есть техническая балансовая система в программном параметре полностью сформирована будет уже, то есть идет процесс формирования этой системы, и мы будем готовы к установке абонентских приборов учета. Если продолжится та практика, что бюджет будет предусматривать для поддержания энергетической отрасли такие суммы, да, эти цифры будут внедрены приобретение прибора учета, использоваться именно на приобретение прибора учета. В течение нескольких лет мы можем охватить основные города нашей страны, это как город Сухум, город Гагра и Кутауту, что позволит снизить нагрузки, повысить собираемость и тем самым улучшить финансовую обстановку для Черноморэнерго и в дальнейшем использовать те же средства, которые мы выручили от приборов учета для решения стоящих перед нами проблем. Опять же, наряду с этим, в рамках дорожной карты, сформированная совместно с Российской Федерацией, у нас сформированы программы по реализации и внедрению умных приборов учета. Они расписаны на 5 лет, это с 22 по 26 год. Пока идет проработка этого вопроса, собираемся внедрять приборы учета. Но для того, чтобы решить острые проблемы, которые перед нами стоят, это вопросы дефицита и ветхости энергосистемы, да, в любом случае тот объем средств, который мы будем получать от спора при существующем тарифе, будут недостаточны для покрытия объема перетока, то есть того объема дефицита, который у нас будет присутствовать уже. Мы должны обладать средствами для погашения этого объема. То есть Черноморэнерго должен собирать тот объем средств для того, чтобы стабильно поддерживать безперебойное электроснабжение для республики. Ну вот, также здесь озвучивал Тимураз Зурабович проект о газификации. Да? Газификации, который в тандеме, да, с энергетикой сильно решит, серьезно повлияет на решение проблем в энергосистеме, если то есть внедрить генерирующие какие-то мощности на основе топлива, ну, как газ, это газопоршневые электростанции. Если этот вопрос можно рассмотреть, это было бы очень полезно для страны, для энергетики в целом. Откровенно говоря, изначально мысли о том, какое прямое отношение имеет Министерство юстиции к экономическим вопросам, не мог не всплыть, но, забегая вперед, хочу сказать о том, что на одном из рабочих совещаний, в том числе с президентом, как вам известно, были поставлены задачи и такая некая линия президента, направленная на восстановление или иное представление Абхазии в имиджевом плане, в экономическом смысле этого слова, было всем понятно. И вернувшись на работу в рамках совещания в Министерстве юстиции, мы тоже поставили перед собой вопрос, что мы в рамках своей компетенции, в рамках своих полномочий можем сделать для того, чтобы вот эта общая стратегия государства, направленная на попытки улучшения инвестиционной привлекательности в нашей стране, вот какую лепту мы со своей стороны можем внести. И здесь, разумеется, начало наших мыслей было положено в плане наших регистрационных действий. Как известно, Министерство юстиции осуществляет регистрацию
юридических лиц и индивидуальных предпринимателей. И первично будущие предприятия приходят к нам, и мы можем попытаться подумать над тем, чем бы мы могли быть полезны для того, чтобы облегчить жизнь гражданина, группы граждан, которые организуют совместное предприятие или в целом предприятие, приходя в Министерство юстиции. Я хочу вам привести очень интересные цифры. Мы, когда думали об этом, мы провели некую инвентаризацию. Делалась она на данном этапе вручную, мы выискивали, какое количество, условно назовем это, совместных предприятий, где фигурируют граждане либо юридические лица иностранного государства, ну, скорее всего, речь идет о Российской Федерации в большей степени, и какое количество и какие предприятия, где учредителями являются именно иностранные, ну, опять-таки, конкретно российские граждане. И вот мы провели эту статистику с 2008 по 2020 год. Количество совместных, условно назовем их совместных предприятий, где граждане или юридические лица Республики Абхазии и граждане или юридические лица Российской Федерации, общее количество с 2008 по 2020 год у нас получилось 1033 предприятия, условно назовем их совместными. Отдельно мы выявили предприятия, которые зарегистрированы в Минюсте Абхазии, в которых учредителями являются граждане иностранного государства Российской Федерации. Так вот, таких предприятий с 2008 по 2020 год 1093. Разумеется, это количество, общее количество навело нас на мысли о том, чем бы мы могли быть полезны в плане облегчения жизни для учредителей этих предприятий в рамках осуществления их коммерческой предпринимательской деятельности. И здесь мы осуществляем, значит, два очень интересных направления, очень обширных направлений, я бы сказал, в рамках Абхазии очень сложных направлений, в компетентностном смысле этого слова, я уже как-то об этом говорил. Значит, во-первых, я не буду повторяться, это деятельность Министерства юстиции, направленная на оцифровку, полную оцифровку юридических лиц и индивидуальных предпринимателей. Эта работа уже закончена. И теперь в плане созданной программы единого реестра юридических лиц и индивидуальных предпринимателей мы разрабатываем стратегию возможностей получения дистанционных государственных услуг, это выписки, к примеру, и на перспективу это возможности создания или реорганизации юридического лица или индивидуального предприятия, также в дистанционном порядке. Разумеется, это очень сложное направление ввиду того, что само по себе программное обеспечение очень сложное и необходима такая тотальная подготовка нормативной базы. Разумеется, Министерству юстиции здесь нужна будет серьезная помощь парламента, Народного собрания Республики Абхазия, потому что это вопрос очень серьезный, к нему надо подойти комплексно и просчитать все возможные риски. Я приведу маленький пример. Много лет назад я помогал учреждать индивидуальное предприятие и обратил внимание на такой интересный момент. К примеру, ты пишешь заявление о создании индивидуального предприятия, и это заявление, то бишь твоя подпись, должна быть заверена в нотариусе. И, откровенно говоря, для меня сначала было это немножко странно, потому что, я лично, мой паспорт, гражданин Абхазии, я пришел в госучреждение, для чего нужно вот это вот заверение. Но уже на практике, на работе я, разумеется, поднял этот вопрос, и выяснилось, что в этой области, и забегая наперед, говорю о перспективах дистанционного получения ИП или юрлица сертификата, могут быть махинации, мошеннические схемы. И сегодня у нас есть ряд примеров, где есть представление Генеральной прокуратуры, связанное с тем, что те или иные лица, на которых оформлены ИП, их фактически не существует, они либо вообще никогда не были в Абхазии, либо были, но никогда никаких предприятий не открывали. То есть вот такие некие коррупционные, мошеннические схемы
проблемы, они точечно имеют место, и поэтому я вот обращаюсь, да, к депутатам, говорю, что мне нужна будет ваша помощь для того, чтобы мы вместе сели и подумали, как нивелировать эти проблемы с помощью именно тех баз, которые мы сейчас создаем и будем в дальнейшем внедрять. Второе направление, о котором я сказал, было связано с тем, что когда мы увидели общее количество так называемых совместных предприятий, это вот условное название совместных предприятий, мы поняли, что очень важным для инвестора из Российской Федерации может оказаться хорошо вам известная вещь под названием коммерческая деловая репутация предприятия. Ну, деловая репутация человека понятна, а деловая репутация предприятия тоже немаловажный аспект. В этой связи есть такая международная практика, так называемый сертификат о благонадежном состоянии предприятия. Этот сертификат подразумевает наличие, помимо регистрационных сведений, да, то есть когда предприятие было открыто, кто учредители, какие изменения были внесены, изменения в учредительном составе и так далее, но и данные, например, по налоговым характеристикам, есть ли какие-то существенные, не текущие, а именно существенные налоговые задолженности у предприятия. Отдельно сведения, связанные с арбитражным процессом, например, участвует ли это предприятие в неком судебном арбитражном споре, итогом которого будет либо реорганизация, либо банкротство, либо прекращение деятельности этой организации, ну или итогами будут фатальные для этой организации последствия. Мы уже провели предварительные переговоры и имеем такое предварительное согласие наших коллег. Помимо этого мы имели встречу и с торгово-промышленной палатой, где тоже получили соответствующую поддержку, и в этом направлении мы двигаемся, мы готовим нормативную базу. Что мы будем иметь на выходе? На выходе, значит, российский инвестор или российское предприятие, которое хочет организовать совместное предприятие с некой российской компанией, может запросить этот сертификат и получить свежие данные о том, какие сейчас дела у этой компании. Значит, в заключение хочу сказать о том, Вячеслав Андреевич, о чем вы сказали. Безусловно, для реализации тех проектов, которые были сегодня озвучены, в том числе и для продолжения курса на увеличение инвестиционной привлекательности в нашей стране, ключевым, наверное, даже ключевым моментом является так называемая политическая и правовая стабильность. Если правовая стабильность у нас обеспечивается нашим парламентом, решениями, подзаконными решениями президента, кабинета министров, и здесь у нас более-менее мы двигаемся оперативно, потому что мы видим в рамках своей деятельности в том числе, то отдельно хочется сказать о так называемой политической стабильности. Я думаю, что здесь нет людей, кому надо рассказывать о том, насколько это важно в рамках программно-стратегических документов, те документы, которые мы делаем, те планы, которые мы строим, их реализация в обязательном порядке должна сопровождаться политической стабильностью, для того, чтобы намеченные планы, так называемые дорожные карты, не разбивались об отсутствие должностного лица или какие-то дополнительные совещания, которые нагружают нашу работу и деструктивно влияют на результаты и сроки выполнения тех планов, которые заложены в документах. Цифровое правительство. Значит, есть такая концепция. Основой данной концепции ставит принцип безбумажного делопроизводства. То есть, в первую очередь, она базируется на электронном документообороте и, соответственно, на таком понятии, как электронная подпись. Значит, данные понятия уже давно существуют, то есть они не являются нечто сверхновым. Есть государства, которые уже давно их используют, в том числе и Российская Федерация. Важно отметить, что электронный документооборот, да, его принцип действия, принцип работы. Есть, значит, необходимость в делопроизводстве, для этого проходят соответствующие процедуры, то есть происходит обмен, передача некоторыми документами, и электронный документооборот фактически позволяет нам проводить все эти процедуры, то есть хранение, передачу, изменение, да, архивирование, естественно, быстрый поиск в цифровом виде. То есть для этого в первую очередь все эти документы должны быть изначально оцифрованы. Достаточно сложный этап в рамках любого государства и, в принципе, любого предприятия в том числе. Значит, но это то, что необходимо для непосредственно его внедрения и проведения. Затем, что получается у нас? У нас есть оцифрованные документы, происходит их электронное подписание. То есть каждый пользователь этой системы, он изначально имеет свои права.
есть определенного рода иерархия. Это, естественно, распределение полномочий внутри единой системы, единая база данных, которая, в принципе, значит, распространяется на все правительство в целом. Соответственно, значит, отдельно взятые учреждения имеют свой доступ, да, свои коллекции в этих базах и могут оперировать только этими данными. По факту, при реализации, да, условно, такого проекта, да, такой концепции, мы получаем высочайший уровень прозрачности при непосредственном делопроизводстве, что минимизирует разного рода коррупционные и иные, да, и иные риски. То есть мы все это дело минимизируется. В значительной мере упрощается и улучшается поиск, появляется прекрасная возможность проводить общую аналитику, то есть в том числе в автоматизированном виде с применением, естественно, сложных алгоритмов. Вот. И все это исключительно хорошо сказывается на общем делопроизводстве. И также важно подчеркнуть, что происходит фактически минимизация человеческого фактора. То есть мы его сводим практически на нет. Полностью исключить его, естественно, нельзя, но в то же время минимизация происходит на достаточно хорошем уровне. Вот. Конечно, в этом плане однозначно потребуется работа парламента, то есть требуется наверняка внести определенного рода законопроекты, которые бы позволили внести такие понятия, как, то есть, электронная подпись и электронный документооборот. Более того, насколько известно, уже в принципе такие попытки есть, и такие вопросы уже рассматривались. Несомненно, перспективы есть, и более того, можно даже практически их не обсуждать, потому что есть отличные примеры как западных, так и иных государств, где эта уже система работает и реализована в достаточно полном виде. Соответственно, я просто предлагаю это использовать, да, перенять этот опыт и по чуть-чуть адаптировать его в наших реалиях. По вопросу цифровизации, по сути, это первая отправная точка для того, чтобы создать подобную российской систему в Республике Абхазия, для того, чтобы госуслуги, в том числе вопросы регистрации. У нас и в прошлом году, вы, наверное, помните, приезжали коллеги, которые собирали исходные данные, что именно сотрудники тех или иных ведомств, ну, в первую очередь по министерствам, по исполнительной власти, прошли, пообщались, а что именно нужно исполнителям для того, чтобы быстрее работать и отслеживать, на какой стадии документ, и пообщались в то же время с пользователями, а какого результата они бы ждали от такой программы. Но это как бы та работа, над которой мы сейчас занимаемся, результат будет не в этом году точно. Другое дело, что есть хороший пример. Вот Министерством финансов недавно был доработан законопроект о внесении изменений в закон о цифровой подписи. И в первую очередь речь идет о том, что они хотят связать казначейство, то есть подразделение Министерства финансов, со всеми распределителями средств для того, чтобы перестать возить из районов как минимум платежные поручения, все остальные документы, связанные с расчетами, с той же заработной платой, с перечислением других средств на расходы, перевести это все в цифровое русло. И я, насколько помню, у них даже на стадии завершения работа, связанная с выдачей сертификатов электронной подписи. То есть в ближайшее время, как первый пилотный проект в республике, он будет реализован Министерством финансов. Что касается повестки дня, в действительности очень много вопросов было затронуто на этой встрече. Каждому отдельно взятому вопросу можно уделить огромное количество времени. Не хочу обобщать многие вещи. Вот вопрос энергетики подлежит очень длительному обсуждению. Вопрос экономики и инвестиций тоже. Ну, коротко хотел бы пройтись по некоторым темам, которые сегодня уже были озвучены здесь. Это темы, связанные с инвестициями. Вот я практически во всем согласен с предыдущими спикерами. Но хотелось бы, как говорится, добавить огоньку в нашу встречу. Помимо радужных сторон существуют и проблемы, которые из года в год не решаются. Это проблемы, связанные с безопасностью, прежде всего, с личной безопасностью инвестора и с безопасностью его бизнеса и финансов. Это проблемы, связанные с системой страхования, соответственно, которая в Республике Абхазия отсутствует. Эти проблемы перекликаются и с туристической сферой, соответственно.
это проблемы, связанные с банковской системой и процентом в банках. Ни один уважающий себя инвестор или инвестор, который местный, который хочет добиться коммерческого успеха, не будет брать деньги под 18, 24 или 36% годовых. Другой вопрос, у каждой проблемы в Абхазии существует обратная сторона, это невозвратность кредитов, высокая категория риска взятых кредитов. В 40% это четвертая категория риска, говоря банковским языком, то есть 100% невозвратность. Поэтому наши банки вынуждены прибегать к каким-то мерам, это различные залоговые обязательства, поручительства, вплоть до поручительства пенсионеров. Да. Что касается поручительства пенсионеров, это больше сфера, значит, социальная, которую мы здесь не затрагивали. Но на мой взгляд, что кредитование под поручительство пенсионеров, оно, конечно, обеспечивает в 100% возвратность, да, но оно не оправдало себя в отношении добросовестности кредиторов, за которых поручаются пенсионеры. Я думаю, что такое кредитование необходимо пересмотреть. Более того, общался с некоторыми представителями банков, и они тоже не одобряют подобного рода кредиты. Там кредиты под поручительство пенсионеров выдают под 36% годовых. Да? То есть ты берешь 1 000 000 рублей, а должен вернуть 1 360 000. И потом начинают страдать люди пенсионного возраста. Можно предоставить пенсионерам самим возможность, если они хотят помочь своим внукам или кому-то еще, самим получить кредит, но не под их поручительство. Что касается вопросов, связанных с туристическим сезоном и с туризмом в Абхазии. Вот здесь уважаемый заместитель министра говорил о количестве туристов, но, к великому сожалению, мы не готовы к зимнему туристическому сезону, в том числе и большие государственные объекты типа курорта Рица, курорта Пицунда не готовы к сезону, потому что нужно обеспечить отопление, значит, нужно обеспечить бесперебойное водоснабжение. Также сейчас у меня получился спич по принципу галопом по Европам, что называется, но все эти вопросы перекликаются, это и инфраструктурные вопросы, о которых говорила Лакербая Илона, да, это подведение соответствующих коммуникаций, это и обеспечение больших объектов. Мы не всегда в состоянии буквально накормить такое большое количество туристов, которые к нам приезжают. И с этой проблемой мы столкнулись именно в этом году, когда количество туристов оказалось больше, чем в предыдущие годы. Вот со всеми этими вопросами нам и предстоит справляться. Что касается энергетики, да, это вопрос, который состоит из множества факторов. Нельзя дать четкого рецепта, как действовать, но по направлению решения проблем нужно идти. Это установка приборов учета, это вопросы тарифа. Вопросы тарифа можно обсуждать после того, как у людей будет бесперебойное питание. В другом случае эти вопросы обсуждать сложно. Это вывод майнинг-сектора из тени, который разошелся по подвалам и квартирам. Это, значит, в случае, если будет организована эта площадка, насколько справедливо будут распределены места на этой площадке, какой мощностью должна быть эта площадка. Насколько мне известно, на сегодняшний день доля майнинга в общем потреблении составляет от 100 до 125 мегаватт. Примерно, 25%, от 20 до 25%. Возможно, сейчас немного меньше в связи с проводимыми вами работами. В общем-то, здесь говорил Андрей Львович о том, что потребуется законодательная помощь где-то. Во всех начинаниях мы готовы оказывать помощь. Народное собрание, парламент обычно многие вопросы рассматривает, подходит к ним максимально объективно. Конечно, мы орган не без лишней политизации тех или иных вопросов. Но, в общем-то, если это будет полезно для людей, полезно для нашего общества, я думаю, что мы сможем прийти к консенсусу внутри Народного собрания. Как и в любом, наверное, другом городе, очень есть много проблем. Максимально мы, конечно, решаем эти проблемы. Взять сегодня одним днем все проблемы решить, это, конечно,
невозможно, но тем не менее. У нас, что касается туристической там базы, у нас такого особо нет, но есть у нас берег прекрасный на самом деле, у нас и дорога сделана к этому берегу. Основное направление, если сказать, это такое сельское направление, сельское развитие. Сегодня могу с уверенностью сказать, что Министерство сельского хозяйства оказывает большую помощь в решении многих проблем и ставят задачи, которые тоже решаются. Есть очень много проектов, которые мы хотели бы реализовать на территории ГАУ. У нас и местное население там такое трудолюбивое. У нас есть и инвесторы именно касательно, буду говорить, сельского развития, там разного рода фрукты, в основном это орех. И мы все прекрасно знаем, у нас вот мраморный клуб нанес ущерб, но с помощью местного населения и, естественно, Министерство сельского хозяйства там выделили все необходимые лекарства для того, чтобы заняться лечением. И также вот вместе с МЧС предоставляют вертолет и занимаемся лечением тех или иных насаждений. У нас на новом районе что получается? Ни рынка своего нету, ни получается у нас, кроме того, чтобы Беслан Федорович Эшба, огромная благодарность, что хотелось бы вообще выразить ему, если бы не он, бы сегодня, наверное, этот район был бы вообще забытый. В первую очередь хотелось бы дороги, в вторую очередь хотелось бы что-нибудь построить, то есть что, хоть рынок, вот Беслан, да, вот разговаривал, Эмурхба, можно сделать так же, как в Ачимчерах, да, в Гали придумали, реализовали, можно спальный район, 20-25 людей живут. Сегодня прописаны около 18 тысяч, а проживающих 20-25 тысяч. По поводу новой программы кредитования ведется большая работа, в частности, Министерством экономики по согласованию новых позиций, потому что ранее была предусмотрена ставка 10%. Вы уже говорили, что эта нагрузка рискована для наших реалий. Сегодня ведется работа, и уже есть положительные результаты по поводу того, что это будет 6%, что кредит будет около 10 лет. И мы ведем работу с инициатором по поводу разъяснения, какую документацию нужно подготовиться, и докладываем Министерству экономики о статусе нашей готовности, вообще реализации в разных отраслях тех или иных проектов. Зачастую проекты крупные. Также хочу сказать, что в рамках прошлой программы кредитования в этом году был открыт новый гостиничный корпус в городе Гагра. Это фирма «Тотос», называется гостиница «Сокол». Она успешно функционирует, значит, сезон 2021 года. С июня месяца все свои обязательства по кредиту, по начислению процентов, по выплату, по графику тела кредита выполнила, уже более 24 миллионов оплатили. Была 100% загрузка в сезон, и сейчас они работают. Загрузка более 50%, и закрываться они будут. Тут тоже круглогодичная история. По поводу Тамыша также хочется отметить, что это был уникальный проект, так как он был реализован в кратчайшие сроки. Получение всей разрешительной документации, параллельно проектирование и строительство, все было сделано в течение 5 месяцев, что нам дало 600 койко-мест в Тамыше. И не говоря о том, что более 150 человек с достаточно высокой зарплатой для этого района, и на этом планы как бы не останавливаются. 200 миллионов, на сегодняшнюю дату она более 300 миллионов было уже вложено на первом этапе. Да, мы с инвесторами работаем за ручку, сопровождаем, разъясняем всю документацию, которую нужно получать, согласовываем с ведомствами, уменьшаем сроки, да, получения всякой разрешительной документации. Все это точечно, может быть, не массово, как нам хотелось бы, но мы ни одну инициативу не оставляем без внимания. Здесь я вижу молодых ребят, людей, которые работают во власти уже, принимают определенные решения, несут за них ответственность. Это очень позитивно и хорошо. В этом направлении власть двигается, и
Я думаю, что это принесет нам всем пользу, потому что это новый подход, это новые взгляды, это новое видение. Вот. И те идеи, наработки, которые у молодых людей были, они сейчас могут это воплотить реально в жизнь. И тем более здесь мы сейчас собрались по разным направлениям. Да? Это в целом экономика. Без экономики не будет движения вперед, без экономики ничего не работает, без улучшения жизни наших граждан страна не будет развиваться, и авторитет подниматься тоже не будет. Вот. Конечно же, мы как депутаты, у нас на этот счет тоже свой взгляд всегда, мы его отражаем, политические риски тоже видим, какие мы несем. Вот. В законодательном плане стараемся идти тоже в ногу со временем, принимать те законы, которые нам необходимы. Вот. Работаем также с исполнительной властью. Есть, конечно, определенные проблемы. Мы не должны тоже голову пеплом посыпать и не говорить о проблемах, которые есть, потому что без этого тоже движения вперед не будет. Хотя, конечно, есть определенные позитивные успехи. Вот говоря о налоговых вопросах, мы приняли закон о патентной системе. То есть это такое облегченное налогообложение. Есть этапы такие, да, хотя сейчас рассматриваем уже вопрос о том, чтобы мы перешли на упрощенное налогообложение. Это всем нам облегчит, с учетом того, что даже мы сейчас приняли в оборот контрольно-кассовые аппараты. Весь контроль — это самое главное, то, что должно у нас быть. Вот. И после этого уже упрощенное налогообложение даст нам всем возможность немного по-другому посмотреть в целом на то, как налоги формируются и как людям проще будет их формировать и платить. Вот, значит, про инвестициях мы вот здесь говорили о том, что инвестиции нужно защищать, инвесторов нужно физически в том числе тоже защищать. Но мне кажется, что мы от этого уже немного отошли, и время, к счастью, наверное, уже идет вперед, и таких проблем у нас, наверное, уже не будет. Вот. Но что касается законодательных вещей, мы должны над этим работать. Вот. Я до сих пор не могу понять, почему мы не ушли от 10% облагания, значит, налогом объектов туристической сферы. Да? То есть если это объект, он возводится, если он закончен, да, и инвестор или предприниматель там, местный, там, иностранный, он должен заплатить в государственный бюджет 10% от вложенных средств и сумм. Ну, мне кажется, что это неверно, потому что объект еще не заработал, объект еще не принес никакую прибыль, а при этом уже деньги надо государству, скажем так, отдать. Это вот то, над чем нам нужно работать. Да, обязательно, да, и мы вот этим вопросом тоже занимаемся, но все это идет синхронно и параллельно о тех вещах, которые я говорил ранее. Мало того, я считаю, что Абхазия должна уже стать белой зоной, понимаете, и те средства, которые сюда заходят, инвестиционные средства заходят, они должны нормально заходить, и инвесторы не должны через границу их переносить, ну, так, грубо говоря, в каких-то чемоданах, да, это, думаю, неправильно, потому что это все должно быть по-чистому, и налоговые службы, таможенные службы, все это должно видеть, все это должно фиксироваться. Это, ну, те вопросы, которые перед нами стоят, перед всеми стоят. Вот. В целом, вот важные моменты тоже по энергетике, это то, что мы каждый день, с чем мы сталкиваемся. Я тоже хотел бы обратиться, в том числе и к Черноморэнерго, к Министерству экономики, рассмотреть один из таких проектов. Вот недавно я разговаривал с ребятами, они внедряют в городе Пицунды такие солнечные батареи. Они запустили этот проект, он у них работает, они установили их на крыше. И примерно на их гостинице 20% электроэнергии идет экономия. Да? Это вот такой очень интересный и существенный момент. Вот. Поэтому, ну, это вот что мы говорим об альтернативной электроэнергетике. Вот тоже очень важно. Я уже не говорю о гидроэлектростанциях, о малых электростанциях, можно об этом долго говорить. В целом контроль и то, что мы должны платить за электроэнергию, ни у кого не вызывает никаких вопросов. Мы должны платить за ту электроэнергию, которую мы потребляем.
в деревнях, в городах люди просто не платят. Вы вспомните, время советское, никто не подключался к энергетике и не отапливал печи в деревнях. Все топили на дровах, там и какие-то другие возможности были. Сейчас это все идет такое и увеличение, не только по майнингу, а в том числе увеличение здесь идет. А как мы будем экономику развивать, как будут открываться гостиничные комплексы, другие какие-то экономические объекты, если у нас не хватает энергии, если ее неоткуда взять. Здесь, конечно, нужна экономия. Правильно здесь было сказано, что необходимо устанавливать счетчики. Это делать надо было уже давно. Вот. И проекты такие были, они успешные проекты, их надо реанимировать, надо их запустить. Вот. Ну и просмотреть, как, еще раз повторяю, как она работает в других местах. Да. Вот это вот такие важные моменты. А то, что касается сегодня Министерства энергетики, ну у нас, понимаете, сбор, там, по-моему, у вас 350 миллионов в год, да, это сумма, те, которые вы собираете с нашего населения, это с коммерческого предприятия, с частных домовладений, там, да, такая сумма у вас. Около 300 даже, вот около 300, а при этом заработная плата у вас там почти 200 миллионов, это вы фактически только себя обеспечиваете, никакого развития нет. А при этом мы опять же говорим, что у нас идет увеличение расхода электроэнергии там, за счет этих майнинг. Ну возьмите тогда, давайте соберем все то, что есть у нас, хотя бы процентов на 30, на 40, если увеличим, там из 300 у вас уже 600 миллионов будет. Это уже деньги, которые, может, вы где-то применять там, и установить какие-то дополнительные, в том числе, счетчики. То есть здесь нужен такой комплексный подход, понимаете. И вот это то, что я считаю, что чем мы должны все вместе заниматься. В целом считаю, что перспективы у нас хорошие. Вот. Считаю, что нам в политическом, в целом плане нужно уйти от вот таких митинговых вещей, надо все-таки сесть и начать работать. И идеи есть у всех политических сил. Вот эти идеи нужно, конечно, нам постараться воедино сложить и запускать. А вот этот негатив с улицы убрать негатив вот на такие круглые столы, вот в парламент, и чтобы страна перешла там от негатива и занялась позитивом. Нам нужен позитив во всем, и в том числе инвестиции придут сюда, в нормальную, спокойную страну, где идет рост, где идет стабильность, где идет развитие. Вот эти вещи мы все должны понимать. Мы свою страну не захватили, мы ее освободили, и мы ее должны строить все вместе. Вот. Давайте вот в этом плане мы все вместе будем двигаться, вот, развиваться. И инициатива вот таких вот вопросов, которые мы сейчас обсуждаем, она не должна быть наказуема, она должна поощряться. Инициатива внедрения каких-то новых подходов, нового видения. Вот. Но мне кажется, это был очень интересный разговор профессионалов, которые занимаются и со стороны исполнительной власти, законодательной власти, и тех, кто занимается конкретными вопросами. Мне кажется, очень много иного было, мы узнали, и кроме того, узнали самое главное перспектива, что у нас есть перспектива развития и в лучшую сторону. Абхазия, конечно, занимает уникальное место. Это страна, где очень много возможностей для очень бурного роста по всем направлениям. Это и природные ресурсы, это рекреационные ресурсы, это и транзитные ресурсы. Здесь очень много может быть завязано и к выгоде не только жителей Абхазии, но и всех ближайших стран. Ведь, конечно, у нас есть проблема неразрешенного конфликта, она очень мешает, конечно, и непризнанность Абхазии такая тоже. Тем не менее, у нас очень много возможностей для развития. Абхазия должна стать экономически самодостаточной страной. Обязательно у нее для этого все возможности есть. И грамотное население тоже, очень образованное. Вот, мы очень рады видеть здесь молодых людей. Это было сказано. Я хочу еще раз подчеркнуть, что сейчас происходит, в общем, такой вот естественный транзит поколений. Он проходит мягко, очень хорошо, в соответствии с нашими законами, Абсора. Очень важно, чтобы здесь не было резкого такого, знаете, либо в ту, либо в другую сторону. И тем не менее, мы видим очень много молодых людей, молодых профессионалов. Это внушает в нас гордость за нашу страну, что у нас есть будущее совершенно, что оно в надежных руках. Хочется всех вас поблагодарить. У нас еще будут другие круглые столы. Это только первый в этой серии будет.
будет, может быть, именно по отдельным темам, скажем, планируем тему как раз по альтернативной энергетике. Это очень важная перспективная отрасль, хорошие показатели, много, кстати, интереса к этой новой области. Это и солнечные батареи, это малая энергетика, малая гидроэнергетика. Здесь очень много перспектив у нас. Большое спасибо всем за то, что вы пришли сюда, что был такой хороший, интересный, объективный, честный разговор. Желаю вам всего хорошего, здоровья прежде всего и до новых встреч. Спасибо.